страшен, белого солнца жар, когда сохнет слюна во рту, а когда все дороги топь, дождь со снегом не в моготу, жаждет зной иссушить тебя, когда сух, как пустыня ты, дождь стремится тебя полить, когда весь ты кувшин воды, если жаждой гортань горит, не получишь ты ни глотка, если ливнями путь размыт, щедрость выкажут облака, завлекает и лжет земля, шлет миражи вперед маня, а в мечтах у нее одно, на повернее сгубить тебя. То разбойник с нагим мечом мне встречается поутру, то под вечер трясет озноб, превращая в мороз жару. Всемогущ и велик Аллах, нет нигде для него препон, и меня от дорожных мук милосердно избавил он. Ускользнул я от мух и львов, миновала меня беда, но вторично сухим путем не поеду я никуда. А уж водных путей пытать и подавно не стану я, и страдался на них мой дух, обессилила плоть моя. Сотни бед я назвать бы мог и над каждой вздохнуть бедой, но, увы, цепенеет ум из-за страха перед водой. Если с борта швырнуть меня и тяжелый мешок с песком, погружусь я скорей его, буду первым на дне морском. Превосходно ныряю я, но выныривать не могу, и, признаться, боюсь воды, даже стоя на берегу, лишь в кувшин ее разлив, мы смиряем ее чуть-чуть, но, возможно, и тут подчас захлебнуться, решив хлебнуть. Что ж могу я сказать о тех, кто решается плыть по ней? Всплески рыбин, всплески мечей, клочья пены, гривы коней. Чуть качнет гребешком волна, чуть обрызжет ее закат, как мерещатся мне бойцы в чешуе обогренных лад. Каждый гонит свою волну, и верхом на лихой волне, спотрясая мечом кривым, с грозным ревом летит ко мне. Можешь ты возразить, сказав, и за море плывет иной, а в сравнении с морем тигр, так речушка в шаг длиной. Но, мой друг, этот довод слаб для того, кого гложет страх. Извинения у робких есть в волнах яростных и ветрах. Опровергнуть тебя легко, красноречие мое не спит, возражений моих рекой будет довод любой размыт. Тигр, обманщик, моря, и те простодушней его в борьбе. Притворяется кротким он, ярость бури тая в себе. Лижет ласково он борта, недоверие преодолев, а потом от игры ветров в иступленный приходит гнев. Камни, скрытые под водой, вот предательств его залог. Нет на свете такого зла, чтобы тигр совершить не мог. Нет на свете такого зла, чтобы тигр совершить не мог.